Поверненням! Це розв'язка сьомого тижня. Зважені та щасливі. Кульмінація фінального зважування. Наразі найменше скинули помаранчеві. Одна з подруг вже сьогодні може покинути табір. Останніми зважиться коричневі. Євген увесь тиждень провів у лікарні. Чоловіку видалили апендицит, і він не міг тренуватися. Все надії Євген покладає на дружину. Чи вдасться Юлі ты коричневых від зоны ризику? Твой предыдущий вес 102 килограмма. За семь дней ты похудела у меня вот на нервной почве был огромный упадок сил, и честно говоря, мне было очень тяжело себя заставлять реально идти в тренажерный зал и заниматься. Но вместе с тем я пообещала Жене, что я это буду делать, что я буду ходить, что я буду заниматься, я буду худеть. на 3 килограмма. И твой новый вес составляет 99 килограмм. Как давно у меня не было меньше 100. Когда последний раз ты весила меньше 100? Когда начала встречаться с мужем. Пять четыре с половиной года назад. А хорошо помните это время? Ну, достаточно хорошо. Очень хорошо. А хотелось бы его вернуть? Да. Я похудела, я меньше стал, <свят> Это безумно приятно. Я на самом деле, я мечтала уже увидеть двузначную цифру на весах. Я, я давно об этом мечтала. Юля скинула минус 3 килограмма. Практически молодец. Она избавилась, во-первых, за неделю от тех бонусов, на которые мы навесили. Серые кардиналы, <свят> как их называют. Жень, ты впервые за неделю не участвовал ни в одном испытании. Пропустил ну, по естественным причинам да, все тренировки. Да. Сложно чувствовать себя беспомощным? Очень стрёмно ощущать себя, вот сбрасывая так. Угу. То есть без спортзала, без тренера, э только благодаря рациональному питанию. А пока лежал в больнице, ты верил в Юлю? Я с каждым днем верю в нее все больше и больше. И, скажем так, не сомневался в ее возможностях ни на секунду. В том, что она сделает все как надо, в том, что она пройдет все до конца. Ну и как бы мои предположения были правильными. А что у вас э, произошло с синей командой на этой неделе? Я возмутился по поводу того, что Юле набросали за первый, на первом конкурсе много мешков. Так. Вот. Меня слушать никто не захотел. И прямым текстом отправили в соответствующую сторону. Женечка, тебе хотелось бы утереть нос синей команде вот на взвешивание? Да, хотелось бы. Давай посмотрим, сможешь ли ты сбросить больше, чем синяя. Твой предыдущий вес составлял 148 килограмм. ЗВОНОК На этой неделе ЗВОНОК ты сбросил. Как похудел Женя? Он не занимался неделю вообще. Он был в больнице. Но, с другой стороны, он потерял орган. Это в любом случае какой-то минус. Три килограмма. Хороший результат, но чуть меньше, чем у синих. Ну да. Но хороший. С своим результатом не могу сказать, что доволен, но в принципе он меня устроил. Коричневая команда. Ваш общий результат на этой неделе минус 6 килограмм. Давайте посмотрим, сколько это в процентах. сбросили 2,4%. Столько же, сколько и фиолетовая команда. И вы вне зоны риска на этой неделе. Я вас поздравляю. Ну, он сбросил 3, Юля тоже 3, 6 на двоих, а, -а, -а, а у Сафона 7. Поэтому обломитесь. Возвращайтесь, ребятки. Маранчева команда, ви у небезпеці вдруге за сім тижнів. Але сьогодні ви будете захищатися не як одна команда, а кожна окремо. За годину інші команди вирішать, хто з вас сьогодні ввечері залишить табір. Ви можете поговорити з ними і вплинути на їхній вибір. Дівчат, тримайтеся і зустрінемося на голосуванні. Я не думал, что они окажутся под желтой линией. У Марины 3, у Наташи 2, это не 0 и не минус 1 даже. Но в связи с тем, что у Марины большой вес, в процентах это получилось очень мало. С вами не раз общались, вы как бы все это знаете, поэтому лишний раз повторяться, что это реально надо. И то, что домой еще не хочется. Я понимаю, не хочется никому, но вот... Я не уверена в своих силах. Еще пока. Боюсь еще ехать домой. Реально боюсь. Я не уверена, что она получится. Марин вес больше. Марине еще рано. Марина не готова. Марина действительно живет проектом. Она Радуется каждому конкурсу, она радуется каждому сброшенному килограмму. Она тренируется, она действительно полностью поглощена процессом. У Марина всегда была полная. И то, что она на Марине еще надо, то, что Марина еще не готова ехать домой. Голосуйте против меня, чтобы Марина осталась. Потому что Марине ну, на данном этапе нужнее честно, она не хочет ехать домой. На данный момент она просто занимается самопожертвованием в мою пользу. Ехать домой не хочет ехать никто. Я не понимаю, что со мной будет происходить. Сложно себе представить, как совмещать вместе работу, дом, тренировки. Ну, я не люблю просто эту похазуку и душевную стриптиз. Я вам честно говорю, для меня это хуже некуда. Наташа очень хорошо э, за много лет научилась скрывать свои эмоции. Возможно, это где-то профессионализм, возможно, это жизнь так сложилась, что э, ее истинные эмоции, ее настроения, они срабатывали, как ее слабая точка. А зачем быть слабой? Кому из этого легче? Заклюют. И просто ноги начнут вытирать. Если только раз покажешь слабинку, так и происходит по жизни. Даже такой человек, что там ничего не прочитаешь. Я вроде смотрела, у нее вроде в глазах все стоят. Ну, ну, она же этого не показывает. Конечно, я не хочется уходить. Кто же хочет? Тем более, что у нее здесь есть илья. У меня просто нет слов. Какой бы выбор ни был сделан, это будет неправильно. Наташа опять загрузит себя работой. Скажет, ну уже хорошо и. Еще мало. Это, ну, как человек, с которым я общаюсь, который могу выговориться, высказать, он меня поймет, выслушает, поддержит. Когда Илью где-то кто-то провоцировал, Наташа могла его притормозить. Без Наташи Илье будет здесь намного хуже, намного грустнее, и я опасаюсь, чтобы у него там не было депрессии из-за этого. Илье очень нужно, чтобы за ним заботились, а Наташе нужно за кем-нибудь заботиться. Илья вечно несчастный? У него то, то болит голова, то температура, то пальчик, то там ножка, то что-нибудь еще такое. А Наташа это надо. Значит, идем принимать решение. Марине надо больше, потому что у нее больше вес. Наташе надо больше, потому что Наташи отношения с Ильей. Вот и ну, определиться здесь было очень сложно. Да, мне было сложно, неприятно и хотелось, чтобы это все по закончилось. У них отношения. Ей сложно расставаться с ним, ему сложно расставаться с ней, поэтому будет сложно. Ну что, кого будем писать? Решай сам. Мне все равно, кого ты напишешь. Я доказался делать выбор, Свой выбор на голосование. Сказал, что ты игры, чтобы он решал. Я понимаю, что Марину выгонять нельзя, конечно. Вот. И если бы я сам решал, я бы написал Наташу. Ну, да. она и проще, я... чтобы ее написали. Поэтому пиши Наташу. То есть ты полагаешься на то, что сейчас решу я? Или да, все-таки слоняться Решай сам. Ладно. Чесники, під жовту лінію вдруге потрапила помаранчева команда. Вам доведеться розлучити двох кращих подруг Марину та Наталю. Хто з них спакує валізи і поїде додому? Сьогодні вирішуєте тільки ви. Андрій, кого ти хочеш направити додому? прошлый раз я очень сильно рвала задницу за Андреем. Там некому, кроме нас, понимаешь, здесь сейчас, вот здесь присутствующих, ему, там ему некому будет гонять. Я тебе верю, понимаешь? Мы с ним в последнее время сблизились, начали общаться. У Марины вес намного больше. Ей нужнее остаться здесь, на проекте. Она сама говорила, что может сорваться на свободе. Поэтому домой я отправлю Наташу. Прошу прощения. 41 килограмм, Марина тяжелее. Уйти должна Наташа, потому что все-таки у них огромная разница в весе. Наташ, проти тебе один голос. Рожав команда. Помаранчеві вважають вас своїми головними суперницями. Кого з них ви вважаєте своєю головною суперницею і хочете відправити додому? Наташа, как бы, очень скрытая. Она как бы вот, я, я поначалу думала, что она не умеет ни радоваться, ни огорчаться, ни плакать. Но как бы оказывается, что она просто это все держит в себе. Но ну, она настолько закрытый человек, что ну, ей так комфортнее. Марине еще будет очень тяжело, потому что у нее очень, ну, еще очень большой вес. Наташа, я думаю, все поймет. Мы голосуем против Наташи. Наташа, уже две команды хотят, чтобы ты покинула лагерь. Мне кажется, что она не хочет уходить. Но тут, тут такой выбор, что все равно кому-то уходить надо. Коричневая команда, по вашему мнению, кто заслуживает остаться на проекте? Наташа или Марина? Они заслуживают обе остаться на проекте. Но я за романтику, нежное чувство и теплые отношения. Поэтому выбор наш Марина. Марич, прости, пожалуйста. Наташа, вот тот, наверное, для меня как образец идеальной современной леди. Она очень спокойная, уравновешенная. Она умеет держать себя в руках. Но если где-то идет ущемление ее самой или ее прав, она может ответить. И у нас один голос против Марины. Ты ожидала этого, Марина? <свист> да. Чему? Ну, они же семья. Они понимают толк в этих чувствах, вот в этих самых. Mm. Ты не обижена на них, Нет. да? Алексей Олег. Как и вы, девочки из оранжевой команды – лучшие друзья. Сегодня вы их разделите. Как вы думаете, кому из девочек будет сложнее худеть дома? С каждой неделей становится сложнее нам делать какие-то выборы. Нас становится все меньше. Как бы мы больше так все становимся дружнее и дружнее. И выбор и был очень был сложный. Наташа, это как мама проекта. Она после каких-то конкурсов весь этаж там перестирала, там эти футболки все грязные. Она хорошая девчонка, да. Наташа, можно сказать, так сама решила дать подруге шанс пожертвовать собой. Поэтому Наташа. Наташа, против тебя уже три голоса, и ты рискуешь покинуть проект. Если зеленая команда тоже проголосует против тебя, сегодня вечером ты уедешь из лагеря. Илья, Игорь, вы дружили с девочками в самой первой неделе на проекте. Я понимаю, что ваш выбор был очень сложным. И прежде чем вы его сделаете, я... Хочу, чтобы вы объяснили, почему именно вы написали имя этой участницы. Мы написали имя этой участницы вовсе не потому, что считаем, что ей пора домой. Вот а просто написать там другое имя именно с точки зрения нашей команды, особенно от одной ее части, было бы неправильно. Вот. Поэтому на табличке написано Марина по понятным причинам. Я считаю, что нужно здесь остаться Марине, но я сюда приехал со своим другом и с ним считаюсь, вот я понимаю, что они сблизились с Наташей очень сильно за это время. И мы должны поддержать ее оба. Вот. Потому что это нужно ему. Таким образом, у нас два голоса против Марины, против Наташи. Три голоса. Наташа, у тебя еще есть шанс спастись, если синяя и красная команда поддержит тебя. Сашенька, сейчас твой голос может быть решающим. Если ты поддержишь Марину, лагерь покинет Наташа. Для меня это был очень тяжелый выбор. Было, было очень тяжело сделать, потому что эти два человека для меня очень сильно дороги. И без одной из них я не представляю здесь, на проекте. Марина, она не как сестра. Марина, мы с ней во всем одинаковые, только возраст разный. С Нат Наташей это более, как мамочка, вот так, с первых дней. Но я считаю, что Марине еще рано ехать домой. Она еще не готова, потому что я знаю то, что она может сорваться. Наташа, я знаю то, что она будет продолжать, потому что она умничка. Прости, Бусинка. Наташ, это решающий четвертый голос против тебя. Что ты хочешь сказать ребятам? Вам я хочу сказать, ребята, всем, вы мне очень стали тут все дорогим на этом проекте. Я вас всех очень сильно люблю, желаю удачи. За хвилину у под шоу стрипты свет улюблены тимильянов актрисы Олены Прокловой. Формула ідеальної ваги від Світлани Фус. А тепер формула. Виступ суперфіналіста Ікс-фактора Євгена Літвінковича. А також як виглядає Наташа сьогодні? Чи упоралася жінка вдома зі спокусами? Скоро не пропустіть. Марин, що ти хочеш сказати своїй подруги? Спасибо, що ти. Уступила мне место. Не сдавайся дома. Всем нашим привет огромный. Я надеюсь, по возвращении отсюда я тебя не разочарую. Чтобы эта жертва была не зря. Она ладно. Ты ж сильная, я знаю. Ну, Тимур, пусть И не плакать. Не плачь. Мне будет не, не хватать. Так, я еще раз кому сказала. <свист> что... <свист> Не плакать. Не <свист> мы <свист> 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 Всім пока, рідя! Учасники пам'ятайте, кожен день несе зміни. Кожне рішення, яке ви приймаєте, може повернути життя ваше або інших людей у протилежний бік. Зустрінемося зовсім скоро. Наканчувається одне з Починається з питання. Мі каже, похлеще. пахліще. Ете із називається Домло. За межами табору Наташу продовжить підтримувати команда проекту. На постійному зв'язку з нею будуть тренер, дієтолог та психолог проекту. У її щоденному розпорядженні буде одна з найкращих спортзал країни. А фінальні результати схуднення Наташі ви побачите у грудні на відкритому фіналі. Илья, не срывайся, не злись, не псешь. Держись. Все хорошо. На этом жизнь не заканчивается. Я тебе сделала корабль. Этот не должен утонуть. Он у него Украина, когда ты меня увидишь в следующий раз, ты просто обалдеешь. Я думаю, что я всех удивлю. И в первую очередь тебе. Все.